Привет, друзья! С вами канал Day for Shop, и сегодня мы расскажем о 12 миллиардерах, которые жили в нищете. Не все миллиардеры рождались в обеспеченных и богатых семьях, и даже наоборот, многие вышли буквально из нищеты. Фраза «из грязи в князи» может звучать как клише, но она действительно подходит для описания жизненного пути некоторых известных предпринимателей. Благодаря упорному труду, настойчивости и зрелости мыслей, эти люди совсем из разных точек планеты смогли сделать свое состояние. Джон Пол Диджориа когда-то ночевал в машине. Когда Джону было 2 года, его родители развелись, и в 9-летнем возрасте вместе со своим старшим братом он начал продавать рождественские открытки и газеты, чтобы содержать семью. Когда мать оказалась неспособна содержать сыновей, она отдала их в приемную семью. В молодости Диджориа состоял в уличной банде, но решил изменить свою жизнь после того, как его школьный учитель математики сказал, что он никогда ни в чем не преуспеет в жизни. Ральф Лорен работал по ночам, чтобы купить себе одежду. Ральф родился в семье еврейских иммигрантов, их было 4 детей. С малых лет Ральф хотел стать богатым и знаменитым, о чем честно писал в школьных сочинениях «Хочу стать миллионером». Когда ему в очередной раз достались обноски старшего брата, он сказал себе «Мне нужна собственная одежда» и стал работать. Работал по ночам, а днем учился, экономил деньги, чтобы купить себе костюм. Ральф рано понял, что всего нужно добиваться самостоятельно, и в 12 лет сам покупает свой первый костюм. Шахид Хан – один из самых богатых людей в мире, но когда Хан приехал в США из Пакистана, он работал посудомойщиком, посещая университет штата Иллинойс. Теперь Хан владеет Flex & Gate, одним из крупнейших производителей комплектующих для автомобилей. Только благодаря тяжелой работе и проницательному уму Шахид Хан из Пакистана смог на основе разорившегося предприятия по выпуску автозапчастей построить промышленный гигант с выручкой больше $3 миллиардов. Недавно он купил одну из худших команд Американской национальной футбольной лиги, рассчитывая ее превратить в нечто грандиозное. Джордж Сорос родился в еврейской семье среднего достатка. Отец Джорджа был адвокатом и издателем. Во время Второй мировой войны, благодаря фальшивым документам, изготовленным отцом, семья Сороса избежала преследования нацистами и в 1947 году эмигрировала в Великобританию. Вначале Джордж работал официантом и носильщиком. После окончания учебы он работал в сувенирном магазине, затем получил работу в Нью-Йорке. В 1992 году его знаменитая ставка против британского фунта принесла ему $1 миллиард. Ян Кум родился в еврейской семье в Киеве. В 1992 году вместе с мамой и бабушкой эмигрировал в Калифорнию, где семья получила квартиру от государства. Первые деньги в США зарабатывал мытьем полов в местном продуктовом магазине. Семья еле сводила концы с концами. Когда матери Кума диагностировали рак, им приходилось выживать за счет ее пособия по инвалидности. В 2009 году он создал крупнейший в мире сервис мобильных сообщений WhatsApp, который был приобретен Facebook за $22 миллиарда в 2014 году. Российский бизнес-магнат Роман Абрамович осиротел в раннем детстве и рос в бедности. Роман в раннем детстве остался сиротой. Его мать умерла от заражения крови, когда ему был год. Отец погиб на стройке, когда Роману исполнилось 4. Мальчик жил с бабушкой в Сыктывкаре, Ухте, а затем в Москве. Абрамович начал с работы механиком и продавцом игрушек, но с начала 90-х годов стал заниматься продажей нефти из города Ноябрьска. С середины 90-х годов он познакомился с Борисом Березовским, с которым они создали несколько фирм. С помощью этих фирм впоследствии были приобретены акции, созданной в 1995 году нефтяной компанией «Сибнефть». Кроме того, в разное время Абрамовичу принадлежали активы таких компаний, как Аэрофлота, Руспромавто, Иркутскэнерго. С
Стальной магнат Лакшми Миттал родился в Калькутте в семье бизнесмена из рода Марвари. Род Марвари издавна называли индийскими евреями. Начинал свой бизнес в Индонезии. Более чем за 30 лет развития его компания появилась практически во всех регионах мира. Сегодня Миттал управляет крупнейшей в мире сталелитейной компанией и является мультимиллионером, а также самым известным индийским бизнесменом. Его металлургическая компания владеет предприятиями в 30 странах, а на его долю приходится 10% мирового производства стали. Леонардо Дель Веккио рос в детском доме, а затем работал на фабрике, где потерял часть своего пальца. Дель Веккио был одним из 5 детей в семье, которых в итоге отправили в приют, потому что мать не имела возможности их содержать. Свою трудовую деятельность Леонардо начал учеником механика на фабрике, выпускавшей автомобильные запчасти. Именно знания по обработке металла, полученные им в то время, послужили ему, когда он решил открыть свою первую мастерскую по изготовлению оправ для очков. Сейчас Леонардо является основателем и председателем компании, признанного мирового лидера по дизайну и продаже оправ и солнцезащитных очков для известных брендов. Магнат Франсуа Пино бросил школу после издевательств над его бедностью. Он родился в семье торговца древесиной во французской провинции Британь. Учеба мальчику давалась большим трудом, однако его с детства интересовало предпринимательство. В 16 лет юноша покинул школу, потому что его дразнили из-за того, что он был беден. Несколько лет Пино перебивался случайными заработками в родном регионе и в Париже. Затем на 3 года уехал в Алжир, откуда вернулся со стартовым капиталом для бизнеса. Как бизнесмен, Пино известен своей тактикой хищника, которая подразумевает покупку небольших фирм за символическую стоимость в момент спада рынка. Бизнес-магнат Ли Ka-shing. Спасаясь от японского вторжения и тягот войны, в 1940 году семья Кашина сбежала из материкового Китая в Гонконг, а через 2 года отец семейства умер от туберкулеза. Ли, даже не окончивший 5 классов, начал торговать ремешками для часов, а вскоре устроился на фабрику по производству пластмассовых цветов. Подростком он работал по 16 часов в день на вредном производстве, штамповке и раскраске искусственных роз, а после смены посещал вечернюю школу. Нежелание оставаться жителем трущоб и твердое намерение достигнуть больших высот позволили Ли Ka-shing стать одним из богатейших людей мира, получить целую вереницу наград от правительств разных стран и стать одним из влиятельнейших людей Азии. Шелдон Адельсон спал на полу в бостонском многоквартирном доме. Он родился в бедной еврейской семье в окрестностях Бостона. Его отец был водителем такси и не мог нормально прокормить семью, так как львиную долю не самого большого заработка ему приходилось отдавать мафии. Свои первые деньги Адельсон заработал в 12 лет, продавая газеты на улицах. Позже он работал ипотечным брокером, инвестиционным экспертом и финансовым консультантом и создал около 50 различных компаний. Сейчас он управляет Las Vegas Sands, крупнейшей в мире казино-компанией, и считается самым известным политическим донором в США. Ларри Эллисон занимался подработками 8 лет, чтобы прокормить себя. В 9 месяцев Ларри заболел пневмонией. Его незамужняя 19-летняя мать, иммигрантка родом из Одессы, отдала Ларри на воспитание своим тете с дядей. После того, как его тетя умерла, он отказался от колледжа и переехал жить в Калифорнию, где искал способы подработать в течение последующих 8 лет. Он основал компанию по разработке программного обеспечения Oracle в 1977 году, и сейчас она является одной из крупнейших технологических компаний в мире.
ставьте лайк, если вам понравился наш обзор, и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые видео. А на этом наш обзор окончен. До новых встреч, друзья!